Мы отправляемся в парикраме, место, которое называется Ковала. Но там у нас не было возможности слушать Харикатху, поэтому... Bala, meaning this young lady, who is this young lady?
Ковала, что это значит? Ко это значит кто, вала эти юные девушки. So why tell Kovala? When once Radharan, when she is manifested, you know, he looks like very beautiful, you know, very beautiful, such a beautiful. Only one, Radharan gave only one side glance to Krishna. Then what happened in this peacock, there is a fall down. This lotus can fall down. Sometimes this cloth also can fall down, Krishna don't understand. You know? So it's very beautiful, attractive. So Krishna, when he saw Radharani, when manifested, then his place completely became ethel, gems, very beautiful, but Krishna was who is this lady? Когда Шримати Радхарани проявила свою прекрасную форму, она обладала такой необычайной красотой, что Кришна, когда ее увидел, у него перо выпадало из волос, флейта выпадала из дрожащих рук, все его тело дрожало, и то место, где находилась Радхарани, наполнялось божественным сиянием, и все вокруг нее преображалось, становилось необычайно прекрасным. И Кришна тогда думал, что это за девушка? Хорошо. So this name is Ko-Vala. So another meaning Ko-Vala, another meaning Kutta-Vala, meaning when Radharani sees the disappear from this Rasa-Lila, when Rasa-Lila, now Krishna is searching, where this lady, so then Kutta-Vala, where this beautiful girl, Radharani, so this meaning of Ko-Vala. И также другое значение этого выражения, когда Шримати Радхарани она оставила танец расы, то Кришна повсюду ее искал, и он как бы говорил, где эта девушка, и это другое значение этого выражения. So this is so Radharani, so this is the Kobala. So another, you know, so Radharani, so glory is so much of Srimati Radharani glory. Even if, you know, what is the Jiva? Even Krishna, he did not understand the glory of Srimati Radharani. So is the Kali Yuga, he takes the mood and color of Srimati Radharani. So himself, Krishna, you know, the manifested is material world, you know, understand the glory of Srimati Radharani. Красота Шримати Радхарани, ее слава, она настолько необычная, что говорить о обычном живом существе, чтобы понять ее славу. Это не может сделать даже сам Кришна. Поэтому он приходит, как Шри Чайтанья Махапрабху, для того, чтобы понять славу ее красоты, कितना पैसा था उसमें अगर इस समय कोई गिर गया अगर 6000 की सब मिल जाएगा तो कभी देगा अगर कोई अच्छा आदमी गिर गया तो दे सकता है और जो साधारण लोग जो घूम रहे हैं हमको मिलेगा तो बोले हमको खाद्य मिलेगा मिलने पर इसलिए कल फिर हम जो वहाँ जाएंगे अनाउंसमेंट करेंगे आज वो जो लेगा तो अगर उनका हाथ में मिल पड़ गया जो रसोई बनाने वाला तो कभी देगा ही देगा ही उसको गरीब वो तो गरीब लोग हैं और गरीब लोग उनको मिलेगा अरे तुम्हारे पास खर्चा के लिए पैसा है कि नहीं होगा ना ठीक कितना पैसा चाहिए मैं दे देता हूँ फिर मेरे को देता हूँ देना नहीं जरूरत है मेरे से मांग लेना ठीक है कोई दिक्कत नहीं है मत मत समझना जो जरूरत मेरे से बोल देना मैं दे दूंगा फिर उधर दे देना ठीक है सो
Suddenly Radharani, because Radharani lotus is the very, very rare Radharani lotus food. So Prabhupada Prasad is going to tell me Bhatmatra. So Prabhupada Prasad is telling Sri Brahmi Swaraj Suduru Padar Jindam Sri Mad Parag Paramad Bhutabai Bhavaya. So Prabhupada Prasad is telling Radharani, no, she is the very, very cook, you know. Radharani lotus feet is the very, very rare. To be Brahma, he cannot attend this lotus feet of Sri Radharani. Brahma. And so he, Brahma, it is the form of mountain, Brahma Sarvarga. Iswara, even Shiva, you know, he also take the form of Gopeshwara Mahadev, keep to him. So he cannot, you know, understand. So tell the mountain of this is the Nandeshwara Mahadev. So if he, Narad, he cannot understand. So he gives great austerity. If he, this is the Uddhava, he also wants to put the Uddhava in the Radharani. He takes the form of a grass. You know? Take the form of a grass. So Radharani, lotus feet is a very, very real Radharani. See, И стопы Шримати Радхарани, они настолько труднодостижимы для живых существ, что такие величайшие личности, Прабхадананда Сарасвати, он в одной из шлок, он описывает, что такие величайшие личности, как Брама, Шива, Удава, Нарададжи, они не могут достичь ее лотосных стоп, и для этого они совершают определенные аскезы. Например, Брама, он принимает форму холма во Врадже. Также и Шива, он тоже принимает форму холма. Шива же, он попытался однажды попасть в танец раса, как Гопишвара Махадев, но его оттуда попросили стоять на входе только лишь. И поэтому он тоже принял форму холма. А Нарада, он совершает суровые аскезы, чтобы обрести пыль с лотосных стоп Шримати Радхарани. А Удава, он принимает форму травинки во Врадже, чтобы также обрести пыль с лотосных стоп Шримати Радхарани. Is so Brahma, even Krishna, you know, even Brahma Swaradi, Swaradi means even the Adi Iswar, who is the original Iswar, is the Krishna. Sometimes himself Krishna is the, you know, this is lotus feet of Srimati Radharani. Also for him also very good way. He cannot attain when Radharani is doing man. You know, this is a very good Jaya man. Krishna tried to classify the Srimati Radharani. But even, you know, even Krishna, you know, he cannot understand the glory of Srimati Radharani. Sometimes he takes so many form. Sometimes the Malaya and Nepalaya and send his form. He tried to classify, you know. But then Brahmi, Swaradi, Adi Swar himself, Krishna, when Radharani is doing Maan, Krishna cannot attend the lotus feet of Radharani. So Krishna telling, O Radhe, when I carry this Giriraj Govardhan, when I kill, this is the Akasur, Bakasur, I easily can duplicate to you. But when do you do Maan, very difficult to devote your mind. More, you know, more strength I can be used for broken your mind. И что говорить о Брахме, Шиве и других личностях, что даже сам изначальный Ишвара, Шри Кришна, для него порой очень трудно достигнуть лотосных стоп Шримати Радхарани. Это проявляется, когда Шримати Радхарани являет свой божественный ман. Когда Радхарани являет свой ман, Кришна принимает различные формы, он прилагает огромные усилия, он даже меняет тела, он преображается, но с большим трудом
ему удается достичь лотосных стоп Шримати Радхарани. И Кришна говорит: «О Шримати Радхарани, я поднял холм Говардхан, я убил Ненакасура, Бакасура, других демонов, но победить Вайман, вот эта задача для меня является самой сложной». Наверное, девушки понимают этот момент. So you are went, this is the Kovala, this place is the Radha Kunda. So this is the hidden Vrindavan, all holy people are present, this is the Navadvip Dham. So today we are into, this is the Kovala. И вот это место Ковала, это то место, которое мы сегодня посетили последним на парикраме, это Радхакунда, не отличная от Радхакунды Вриндавана, где проявлены все святые реки. Tatravi Vrindavana Vrindaranya Murkarpani Ramana Tatravi Vrindavana. So telling Vaikuntha Janita Paramadhuri. Now Vaikuntha is so glory, the beyond of Maya. So glory of this Vaikuntha. But this more than a Vaikuntha glory is the Mathura. Why this Mathura is so much glory? What is the region? So region is that, you know, Mathura Krishna even he took. Even he am not birth and birth, but even he took the birth, this is the Mathura Dham. But they are Vaikuntha, only they are only good of Dasyam. But this Mathura is Krishna excellent. More than opulence, Aishwarya Vasalam. More than superior this Vrindavana Dham. Why? They are here Krishna doing Rasi. Ras meaning they are to manifest this is Ras. So this is Rasila. And more than this is the Vrindavan Dham, then more than Giriraj Govardhan. Why? Giriraj Govardhan himself, Krishna. Krishna he takes the form of this Giriraj Govardhan. So Giriraj Govardhan is more than glory to Giriraj Govardhan. More than this Giriraj Govardhan, superior is the Radha Kunda Syam Kunda. Why? That is this Radha Kunda Syam Kunda. Radha Kunda Syam Kunda is the two eyes of Krishna. Two eyes of Krishna. Like this, when you serve to somebody, somebody the happiness, unhappy, how understand. When you look somebody, I then understand. You know, he is happy, he is not happy, only eyes. And this whole body, who is the topmost limbs, this is the eyes. If your body, everything is okay, but you are not eyes. Main thing is eyes. So this Giriraj Govardhan, Radha Kunda Syam Kunda is the eyes of this is the Krishna. И Радхакунда, она настолько прославлена, Шрила Рупа Госвами в своей поэме Упадашамрите, он описывает славу Радхакунды. Он говорит, что Вайкунтха Дхама, она очень прославлена. Но еще более прославлена Матхура Дхама. Почему? Потому что на Вайкунтхе там есть только лишь настроение даси, настроение поклонения в виде слуги. А в Матхуре присутствует Ватсалья. Но там Ватсалья в настроении богатства, Айшварии. Еще более прославлена, чем Матхура, это Вриндавана Дхама. Почему? Потому что там проходит танец раса, божественной Матхуре Расе. Но еще более прославлен холм Говардхан. Почему? Потому что это сам Шри Кришна, это сама божественная форма Шри Кришна. И еще более прославлена это Шьяма Кунда и Радха Кунда. Потому что эти два озера, это два глаза Шри Кришны. А Махарадж сказал, что самый важный орган у нас – это глаза. Почему? Потому что мы можем понять, счастлив человек или несчастлив, только лишь когда заглянем ему в глаза. И если будет
наше тело, но исчезнут глаза, то это тело, оно будет полностью бесполезно. Yes. So, Radha Kunda, telling, ah, this is Radha Kunda, so much glory gives Radha Kunda. Madhumangal, can you speak some about Radha Kunda? Madhumangal, можете что-то сказать про Radha Kunda? Радха-кунда – это самое прославленное место на Земле и в нашей Вселенной. Нету места, которое более прославленное и более величественное. Там Кришна служит Шримати Радхарани. В этом месте никто не мешает Раде и Кришне проявлять свои сокровенные, очень сокровенные лилы. Мы знаем, что на Радхакунде даже пандавы молятся в виде деревьев и хотят как-то соприкоснуться с этим местом, очень славным. Вайшнавы рассказывают историю, когда Кришна пришел на Радхакунду, и он был в разлуке, он был в сильной разлуке со Шримати Радхикой, и ветерок подул со стороны Шримати Радхарани, он только учуял этот запах, очень тонкий, очень мягкий, очень приятный запах, и он почувствовал в сердце, что разлука его уходит. А также, когда Шримати Радхика проявляет ману на Радхакунде, Шримати Радхика говорит: ничего черного, брови покрасьте в белый цвет, как бы там все, не хочу видеть ничего черного, ничего черного. И чтобы войти в кунджу Шримати Радхарани, стоит Рупа Манджари, Рати Манджари, и они не пускают Кришну. Кришна очень хочет попасть в Шримати Радхарани, он говорит: нет, ты не можешь туда пойти. И тогда Кришна, он припадает стопам Рупа Манджари, Рати Манджари, как вот. Здесь еще проявлено то, что какое положение занимает в лилах Рупа Госвами и Рагхунатха Дас Госвами. И когда мы туда приходим, на Радхакунду, мы должны вспоминать эти лилы, молиться вайшнавам о том, чтобы в наше сердце пришло вот это благоприятное, и мы могли увидеть настоящую Радхакунду с очень прекрасными деревьями, с покрытые ступеньки изумрудами, бриллиантами, там все в золоте. То есть это трудно представить, потому что мы не видели материальными глазами это, но это на самом деле настолько великолепно и настолько прекрасно, что какие там животные прекрасные, какие птицы, какие деревья, все это дает огромное вдохновение, потому что у Шримати Радхики есть особые животные, которые она очень любит. Это маленький олененок, это попугайчики, как бы она очень дорожит ими. И также у Кришны тоже есть свои такие животные. То есть там настолько все гармонично, и вот эта Радхакунда, она является центром этого всего, этой красоты, этого всего прекрасного, этого духовного мира. Take this mic. Славе Радхакунды. Вот, но вначале я бы хотел одну вещь с вами поделиться. Я просто часто себе замечаю одну вещь, когда лектор начинает говорить, начинающий лектор вроде меня, да, вот, то я сам чувствую, что я скептизм чувствую к этому человеку. Ну, типа, о чем мне можно сказать? Кто он еще такой? Его посадили сюда. А он себе ничего не представляет. Вообще, кто такой? Я же больше знаю, я же круче.
Но это то, что я испытываю, когда я слушаю, да. И поэтому я в этом случае ничего не понимаю. Кроме своей гордыни, я с этого семинара, с этой лекции не выношу ничего. И я понял, что гораздо полезнее, то есть даже через сумасшедшего, может Господь говорит, даже через собаку, через таракана, там, букашку, если я нахожусь в правильном настроении, настроении смирения, надо писанчина, ключик к хаме. И мне мешает лично эта зависть, да, амбиции какие-то, типа быть самым умным, самым там, бандитом, слугой и так далее. Вот. И поэтому вот, я слышал, в некоторых сангах там прям принято за лектора молиться. Они по очереди сказывают катху, и аудитория, которая слушает лектора, они молятся за лектора, чтобы Господь ему вложил знания, через него проявил знания. То есть они сами находятся в состоянии. А лектор, в свою очередь, молится Гурудеву, молится Кришне, своему Иштадеву, чтобы тот тоже проявил. И в таком пространстве оно получается лишено зависти, оно получается лишено каких-то амбиций, и оно наполнено смирением, и Господь проявляется. Вот. Поэтому давайте помолимся за меня, помолимся Гурудеву, и пару слов я скажу, и может что-то в сердце откликнется. Вот. И про Радхакунду, то, что первое, что мне приходит на ум, это то, что вот на Радхакунде совершали там много святых мест, мы совершаем парикраму по Радхакунде, то первое, одно из самых значимых мест, это Бхаджан Пути Рагхунатха Даса Госвами. И то есть наши ачарьи, они приходят туда, чтобы совершать баджан, не просто там. Причем наши ачарьи, которые уже находятся на уровне видят свое духовное тело. И вот в этот момент им Радхакунда по-другому открывается. Они видят всю ее славу. И поэтому они именно там совершают свой баджан. Вот. Рагхунатха Дас Госвами, когда приходит на Радхакунду, она совсем маленькая. Да? Махапрабху открыл уже ее, он пришел. И видит две лужицы. Горикет и Кришнакет. И тогда никто не знал, где настоящая Радхакунда, чья Махакунда. Вот у местных спрашивают, что это, они говорят, это просто две лужицы какие-то. А Махапрабху совершает там овеяние, испытывает трансцендентный экстаз. И он сразу понимает, что это есть Радхакунда, чья Махакунда. Вот. И затем, после ухода Махапрабху, там как-то ее немножко облагородили. И к ним на это место приходит совершать баджан Рагхунатха Дас Госвами. Мы помним, как у него баджан, да? Он садится, у него есть три сознания. Антар внутренний, бахир внешний, антар бахир промежуточный. Вот. Погружаясь в свою психодеку, он служит божественной чите, он делает гирлянду для Шримати Радхарани. Затем он готов отдать ей гирлянду, и это видение пропадает, он оказывается в материальном мире. Он еще как проснувшийся, он не понимает, что происходит, но он уже чувствует большую разлуку. Вот. И он начинает страдать. Затем, когда он приходит в свое внешнее сознание, то он начинает записывать то, что он видел там. Вот. Это выливается в образе видений. Вилапа Кусуманджани, например, там, другие шастры, великие шастры, которые Рагхунатха Дас Госвами написал. И это все происходит на берегу Радхакунды. И мало того, что он совершает такой баджан, да, он непрерывно погружен в это, он еще и занимается севой, занимается служением. Вот там он однажды, может, помните эту лилу, когда шел один человек, Бадринатор шел, чтобы принести большое пожертвование. И ему во сне приходит Господь Нараяна, которому человек поклоняется, говорит, пожалуйста, отдай эти деньги вот этому святому, Рагхунатха Дас Госвами. И тот на эти деньги он строит, он сначала не хочет брать, да, говорит, я же святой, как бы это не мое дело. А потом он понимает, что это воля Господа. И он посоветует Живу Госвами и другие Госвами, которые еще тогда были, он делает облагораживание Радхакунды. То есть конкретно стройкой занимается, грубо говоря. Это вот для меня это пример от того, что не нужно зашиваться щетками куда-то и думать, что я великий святой, и отказываться от практического служения. Просто помыть пол в храме, например. Я молюсь Господа о силе, а мне говорят, а помой-ка ты храм в поле. Я же 64 круга, там, 80, 120, вот. Вот. И поэтому для меня вот пример, что даже такие люди, как Дас Госвами, они совершают служение. И также на берегу Радхакунды совершали всю практику Вишнача Гуртакура. На берегу Радхакунды Рупа Госвами
когда, когда писал, он описывает свои, по-моему, он Лолита Мадху написал, или Виддхарта Мадху, точно не помню. Вот, и он сравнивает Касуши Матхарани со змеей. И Санатана Госвами приходит и говорит: Рупа, ты же, это наша свами, почему змея? Это неподходящий образ. Поэтому из практики говорит: брат, я вот подумаю, вот сейчас ничего не приходит на ум, но пожалуйста, вот, дай мне время подумать. И Санатана Госвами уходит, он приходит на берег Радакунды, и он видит, как на качеле качается прекрасная Кишори, ее качают ее подруги. И он видит сзади огромная змея, пытается ее укусить, и он пишет: лали, лали. И нигде не исчезает, она оборачивается. Он дает ему свою даже трипокатакшу, да, с краешком глаз. Вот, Санатана Госвами сразу понимает, что сама Шримати Радхарани. И это тоже происходит на Радхакунде. Также на Радхакунде находится Свананда Суканда Кунджа. Это место, где Ананга Манджари совершает свое служение. Это Бхактинода Такур. И, кстати, если вот, вы помните, там сейчас можно приехать туда, и там это Свананда Суканда Кунджа, один Баджан Кутир, где есть тапочки Бхактинода Сарасвати, его трость. Можно себе по голове постучать трость Бхактинода Сарасвати. Так что если будете во Врадже, можно туда будет как-то зайти. И для меня слава Радхакунды, она открывается больше через славу наших святых, наших Госвами. Вот. Когда я вижу, как такие великие личности, как Рупа Госвами, Санатана Госвами, Рагхунатас Госвами, Вишванатха Такур, они, оставляя свои несметное богатство, свою несметную славу, они приходят и полностью погружаются в баджан именно на Радхакунде, пытаясь обрести милость Шримати Радхарани, показывая пример, как нужно действовать. Вот. Я лично, честно вам скажу, я прихожу на Радхакунду, и ну, как бы, она для меня пока не открывается в таком личном виде. Вот. Но для меня открывается она через славу наших святых. Вот я оттуда вдохновение просто беру, когда я изучаю, для меня Радхакунда больше открывается. Ну, я, наверное, не буду эфир задерживать, так больше лучше пускай Гурдев расскажет. Поэтому спасибо вам большое, Иван Чапан. Speak. Bolo. Padmavasi, you want to speak also? Bolo. Я прошу прощения, совершенно неквалифицированная личность, но если Гурудев сейчас прольет на меня милость, то я смогу что-нибудь сказать по поводу Радхакунды. Ну, я, честно говоря, ничего не знаю, я жду исключительно какое-то снисхождение. Омагьяна Тимиранда Сям, Янанджана Шалакая, Чакшур Митам Яна, Тасмай Шри Гураве Намаха, Намаум Вишну Падая Гора Пришхая Бутали, Шри Шримад Бхактивидата Шидар Госвами и Тинамине. Я приношу свои бесчисленные дандават пранамы со всей смиренностью, на которую я способна, моему духовному учителю Бхактивидате Шидар Махараджу. Также я приношу свои такие же бесчисленные дандават пранамы с таким же смирением, на которое я только способна, нашему Шрили Нарайне Махараджу, Гор Говинде с вами Прабхупаде. И я прошу заранее, простите меня, пожалуйста, я уже всех предупредила, что я не очень квалифицирована. Вот. Если что-то мне удастся сказать, то это только по милости нашего Гурудева. Если я буду говорить какую-то ерунду, то это мои личные спекуляции. Прежде чем говорить про славу Радхакунды, я хотела бы рассказать немножечко про Шримати Радхарани. Хладини Шакти, она имеет два аспекта – Мурти и Амурти. Амурти – это аспект Хладини Шакти безличностный. То есть это как раз таки вот эта бхакти, которая живет в сердцах преданных. И когда бхакти, оно до предела достигает своей наивысшей точки, у него появляется форма. И эта форма как раз таки Шримати Радхарани. Шрила Нарайна Махарадж, Шрила Гурудев, он говорил, что Шримати Радхарани, это, например, если в форму залить сахар и форму, как куклы, и залить сахар, и сделать куколку, это вот будет как Шримати Радхарани. То есть с какой стороны ее не лизнуть, с какой стороны ее не попробовать, это везде будет сладость. И вся ее, она вся состоит из этой махабхавы, из этого предела, предела этой любви, предела этого совершенства. И не только ее тело, но также и все ее атрибуты. Ее юбка – это скромность,
Ее помада – это рага, это любовь к Кришне. Ну и там описывается у Шрилы Гурудева все-все-все части одежды и что это обозначает. Шримати Радхарани – это суть всей любви и вообще всего-всего совершенства. И Рупа Госвами, Падишамрити, как Шрила Гурудев, он уже сегодня цитировал, он говорил, что Вайкунтху Джани Таварам Атхупури Татрапера Сатсават Риндараням Ударапланни Палаванат Татрапи Говардханага Рада Кунда Гокула... Рада Кунда Ихали Гокула Патет Према Мрита Плаванат Хурията Сиавираджита Гелитате Сивам Вивеки Накахан. То есть здесь Шрила Рупа Госвами, он прославляет все святые места. Он говорит, что Матхура, она намного возвышеннее, чем планеты Вайкунтхи, потому что там принял рождение Шри Кришна. Но Вриндаван, он еще более возвышен, чем Матхура, потому что Кришна являл там свои сладостные игры. Но Холм Гвардхан, он еще более возвышен, чем Вриндаван, потому что это, во-первых, проявление Шри Кришны, во-вторых, он служит семье своей, всем, чем может, все предоставляет для служения Кришне, а также Кришна держал его на своем мизинчике. Но нету более возвышенного места, чем Рада Кунда, потому что Рада Кунда – это према Мрита Плаванат, это према, это сама любовь Шримати Радхарани. И этот пруд дорог Кришне точно так же, как же сама Шримати Радхарани. То есть мы должны понимать, что Рада Кунда, она не отлична от Шримати Радхарани. Это ее жидкая према, это ее жидкая любовь. И принимая там омовение, мы всегда должны на это медитировать. И также я слышала о Шриле Нарайана Махараджи, он в одной лекции рассказывал, что, как уже Магамангал Прабху говорил, что Рада Кунда – это особое место, потому что там происходят самые возвышенные лилы, это полуденные лилы, и туда вхожи только самые-самые близкие подруги Радхарани, которые находятся с ней в одном настроении, которые не имеют с ней соперничества, которые полностью знают и осознают ее славу, им не нужно ничего доказывать. Они и вот там вот, то есть культивируется вот это настроение. И здесь у нас Рада Кунда, которая проявлена в Навадвипе, она находится на Ритудвипе. Риту означает времена года. И вот на Ритудвипе, почему вообще назвали этот остров Ритудвипа? Потому что однажды четыре времени года собрались там и начали обсуждать, каким образом они могут послужить читанию Махапрабху, потому что это слитый образ Радхи и Кришны, это двойная сладость, двойная милость, двойная красота. И точно так же на Рада Кунде все четыре времена года, они одновременно проявлены. И Вринда Деви, она очень плавно и очень умело руководит этими временами года. И когда Шри Кришна и Радхарани, они приходят на берега Рада Кунды, там проходит множество, вообще все игры, которые можно провести, они там проходят. Там проходит и Джулана Ятра, и игры в кости, и они там и хмель пьют. То есть все игры, всевозможные, проходят на Рада Кунде. И Вринда Деви, когда Рада и Кришна, они прогуливаются там по западному берегу Рада Кунды, она призывает все облака, и там начинает моросить легкий дождик, и там появляются сразу качели, вот этот сезон дождей проявляется, и сакхи качают Раду и Кришну на качелях. Потом, когда они идут дальше, по северному берегу Рада Кунды, там наступают немножко такие холода, и там сразу появляется, ну то есть это сезон, вот этот переходный от сезона дождей, ну как осень. Там появляется сразу какая-то кунжа, и они туда заходят и играют в кости, и всякие настольные игры шутят, ну вот такие игры там проходят. Потом они проходят дальше, и там наступает зима, холодно, и там уже появляется кунжа, в которой разведен огонь, и они сидят там, обнимаются. Потом они проходят дальше, и наступает весна, и там уже происходят тоже игры, где они распивают хмельные напитки. И
то есть там все, все служит для их наслаждения. Вокруг Радха Кунды также находятся кунджи всех основных сакхи. Они разноцветные, там тоже в одном из писаний где-то описывается, я, к сожалению, не помню. Вот. Слава Радха Кунды безгранична, моему узкому сознанию совершенно невозможно ее понять, невозможно это описать. Поэтому все, что я вспомнила, я сказала, я прошу прощения за свои несовершенства. И вся слава Гуру Деву. Ванчикал. Хорошо? तब सोचली हम लोग पौधे की जगह पर कथा हो रही है वहाँ पर होगा वहाँ पर बोलना ठीक है मेरे साथ में अंडरस्टैंड इफ यू आर टेलिंग ओके फाइव मिनट देन आई गो समवेयर टेलिंग इफ यू वांट नो ग्लोरी अप सम प्लेसेस देन यू कैन यू नो देन यू कैन डिस्कसिंग अबाउट व्हाट थ्री थिंग यू कैन doing vichar karna kya hoti you can discuss about three things one is the if you want understand the glory one is the place sthan kal patra place at is the radha kunda shyam kunda there not only kunda there not atana kunda so telling jatha radha priyam kundam priyam tatha sarva papaisu samayata visnu jata dvala is not kunda radharani herself it takes the form of the kunda is in that krishna kunda herself krishna is the form of this the kunda radha krishna they are himself they are kunda those things are this is the sthan meaning radha kunda syam kunda not in the radha krishna если вы хотите понять в полной мере истину о каком-то месте вы должны рассмотреть три ипостаси первое это насколько я понял местоположение само место. И вот Радха Кунда это на самом деле не Кунда. Это сама Шримати Радхарани, которая проявилась как Кунда. Yeah, Sthan, Kal, you know. This is Radha Kunda. This one is past time. There is the 8th period, you know. 8th period. This is the noon time. There is the this past time going noon time, past time going to Radha Kunda. This is the noon time. There, you know, there is the 8th period. There divided the 8th period. So some time they are 20 hours, some say 20 and a half. But when Radha Kunda, the Shyam Kunda past time going there is the 4 hours they are going, no? There is the 4 hours is the going this sweet past time. So 4 hours they go past time there. Time when they going past time, there what is the doing past time? There are specially five, you know, there are five past time, there are some special past time. One is the boating pastime, one is the swimming pastime, one is the kunja pastime, one is the drinking some honey pastime, and there also is the this is the that is telling kunja pastime. So there is the five pastime. There are some special pastime going there. Насколько я понял, это три. Истина – это место, время, обстоятельства. И первое – это место, он хорошо сказал, что это не Кунда, это сама Шримати Радхарани. Время, что лилы, которые совершаются на Радха Кунде, они проходят в обеденное время. И они могут занимать различные периоды времени, в основном где-то около 4 часов они длятся. И третье – это сами лилы, обстоятельства, какие там происходят. И там 5 видов лил. То есть это катание на лодке, купание в Радха Кунде, потом какие-то внутренние лилы, которые проходят в кунджах. Что еще четвертое? There is a swimming pastime. Yes. One is the boating pastime. One is the drinking honey. Когда они пьют мед. And one is the kunja pastime. And one is the jhula pastime. И пятый это катание на качелях. Yeah, there are some five. And when another place they are doing some pastime, sometimes they are afraid to
maybe Jatila coming, maybe Kutila coming, you know. So they are right, afraid. But when this Radha Kunda going past, no, afraid. Always the joke, my protect their places. Есть опасения, что их могут застукать. Джатила Кутила, их посланники, они могут прийти и застукать их вместе. Но на Радхакунде такого нет, потому что это место, которое находится под особой защитой Йогамайи. Туда никто не может просто так зайти. Хорошо. So there is a so there stand called Patra. But when Radha Krishna will pass time, who will stay there? No, there is a five kind of sakhi also, and three kind of sakhi. Svapakya, Vipakya and Tatastha, there are three kind of sakhi. One is the entity of Krishna. Entity of Krishna is the Radharani. Vipakya, they are only there as a Krishna. Sometimes the Tatastha, Tatastha means they are with the love of Krishna, the Radharani. And somebody, only they are side of Srimati Radharani. Only with the side of Radharani, only they are, this past time, only they are like there. No any. И какие сакхи они принимают участие в этих лилах Рады Кришны на Радхакунде? Есть три вида сакхи, то есть это Випакша, Татастха и Сапакша. Один из них это те, которые занимают сторону Шри Кришны и как бы ну, преданные больше Кришне. А вторая – это они в равной степени преданы Раде и Кришне, а третья – это те, которые больше преданы Шримати Радхарани. Вот только те сакхи, которые больше преданы Шримати Радхарани, они имеют доступ в лилы на Радхакунде. So there is the very, very sweet pastime going Radhakunda and Vishyam Kunda. Now, you know, we are going, I am going to another place, there is some also Hari Krishna. И сейчас Махарадж отправляется в другое место, где будет говорить Хари Катху. Хорошо. Блеси Радха Кунда ки. Джай. Шьям Кунда ки. Джай. Блеси Кубала ки. Джай. Тай Гаур Премананде. Хари Кришна. Хари Кришна. Кришна Кришна. Хари Хари. Хари Рама. Hey, boy.